Девчонки, спасибо большое, спасибо. Что? Чего? Да я знаю, да. То есть я могу пообщаться. Я могу сказать, что... Давай перечислим всех партнеров, пока вот мы смотрим на участие. Не, я понимаю, почему девчонки начинают здесь танцевать. Знаешь почему? Тут ультрафиолет, тут солярий. Да. Тут ништяк вообще. Ну, что ж, Наталья, ваш вердикт. Итак, раз, два, три. Аплодисменты. Аплодисменты, девчонки, спасибо вам огромное, спасибо, шикарно.